В Библии есть один необычный эпизод. Моисей спрашивает Бога: «Как твое имя?» Ответ звучит неожиданно. Вместо привычного имени звучит фраза «Я есмь тот, кто я есмь». На древнем иврите она звучит как «Эхех ашер эхех». Эта формула связана с глаголом «быть», поэтому ее можно понимать как «я есть» или «я буду тем, кем буду». Здесь важно не только само выражение, но и то, на что оно указывает. Этот ответ не описывает форму, личность или характер. Он указывает на сам факт бытия. И здесь происходит неожиданный поворот. Этот указатель говорит не только о Боге, но и о нашем собственном опыте. Мы постоянно используем слово «я». Мы говорим «я думаю», «я переживаю», «я устал», «я такой-то человек». Но почти никогда не задаем себе простой вопрос: что именно мы называем словом «я»? Обычно под этим словом подразумевается личность, имя, характер, тело, история жизни. То есть все то, что связано с нашей биографией. Если посмотреть чуть внимательнее, можно заметить одну важную вещь. Мысли появляются и исчезают. Эмоции приходят и уходят. Даже представление о себе со временем меняется. Но при этом остается нечто, что все это замечает. Когда мы говорим «у меня много мыслей», есть тот, кто видит эти мысли. Когда мы говорим «я переживаю», есть тот, кто знает о переживании. За всеми изменениями остается очень простой факт – присутствие. Не история о себе, не описание личности, а сам факт того, что я есть. Когда древний текст говорит «Я есмь тот, кто я есмь», он говорит не о Боге, как о персонаже. Он указывает на самое простое переживание бытия. То самое, которое есть у тебя прямо сейчас. Не мысль о себе, а тихое знание того, что ты есть. Это переживание настолько простое, что мы почти не замечаем его. Но именно оно лежит в основе любого опыта. Еще до того, как появляется мысль о себе, уже есть знание того, что я есть. И именно на это, по мнению многих исследователей и мистических традиций, указывает библейская формула. Фраза «Я есмь тот, кто я есмь» звучит как указание на состояние, на бытие, которое знает себя без посредничества мыслей. Если на секунду перестать объяснять себе происходящее и просто обратить внимание внутрь, можно заметить очень простую вещь. Есть дыхание, есть тело, есть пространство вокруг. Но важно понимать одну вещь – это не отрицание формы. Мы не исчезаем из жизни и не перестаем быть людьми. Мы по-прежнему находимся в теле. Есть дыхание, есть ощущения, есть окружающее пространство. Форма остается. Меняется только точка опоры. Обычно человек опирается на мысли о себе, на свою историю, характер, переживания. Но если внимание становится немного тише, можно заметить, что под всей этой историей уже есть нечто более простое – сам факт присутствия. И становится ясно, что форма не исчезает. Тело остается. Мысли остаются. Жизнь продолжается. Но все это начинает восприниматься из более глубокого слоя. Как будто есть два уровня одновременно. С одной стороны, форма, тело, движение, слова, события. С другой – тихое присутствие, которое все это замечает. И именно тело часто становится самым простым входом в это понимание, потому что тело всегда находится здесь. Если на секунду перестать объяснять себе происходящее и просто обратить внимание внутрь, можно заметить очень простую вещь. Есть дыхание, есть ощущение тела, есть пространство вокруг. И вместе с этим есть тихое знание «я есть». Не как мысль, а как непосредственное переживание.
Это знание не противоречит форме. Наоборот, форма становится его выражением. Жизнь продолжается, но появляется новая ясность. Все происходящее возникает внутри присутствия. Присутствие знает себя без мыслей. И это знание не требует доказательств. Оно не создается мыслью и не нуждается в объяснении. Мысли появляются уже потом, когда ум начинает описывать происходящее. Но сам факт присутствия появляется раньше любой мысли. И когда внимание касается этого состояния, становится понятно, что слово «я» может означать гораздо больше, чем просто историю личности. Это знание не создается мыслью. Мысли появляются уже позже. Поэтому многие духовные традиции говорили, что путь начинается не с размышления о таких фразах. Он начинается с внимания, с того, чтобы заметить этот простой факт присутствия. Когда внимание касается этого состояния, постепенно становится ясно, что слово «я» может означать гораздо больше, чем просто историю личности. Оно может указывать на сам источник переживания, на присутствие, из которого возникает весь опыт. И именно с этого начинается практика присутствия. И здесь важно одно – это невозможно получить как идею. Можно прочитать 1000 книг о сознании, можно выучить красивые духовные фразы, но пока внимание ни разу не коснулось этого простого факта присутствия, все это остается только словами. Поэтому начало всегда одно и то же. Остановиться и заметить то, что уже есть. Не мысль о себе, а сам факт присутствия. «Я есть». И именно с этого начинается практика присутствия. Мы привыкли жить внутри мыслей, планировать, анализировать, оценивать, сравнивать, и в какой-то момент начинаем считать, что это и есть мы. Но мысль не источник. Она лишь отражение. Книга «Путь сознания. Выход за мысль» не о том, как думать правильнее, и не о том, как улучшить себя. Она о том, как выйти за пределы привычного мышления и впервые по-настоящему соприкоснуться с тем, что осознает. Эта книга родилась не из теории и не из пересказа чужих учений. Она выросла из прямого опыта наблюдения, тишины, внимания и постепенного распознавания того, что остается, когда мысль отпускается. Здесь нет мотивации, нет обещаний быстрых изменений и нет попытки убедить. Есть путь, спокойный, честный. Иногда непростой, потому что он ведет не к образам, а к реальности. «Путь сознания» — это книга не для ума, а для распознавания. Она не требует веры, не требует согласия и не требует отказа от привычной жизни. Наоборот, она возвращает к жизни, которая проживается прямо сейчас, а не в мыслях о прошлом или будущем. По мере чтения может происходить странное. Мысли начинают замедляться, внимание становится шире, появляется ощущение тишины не как пустоты, а как живого присутствия. Не потому что книга что-то делает, а потому что она указывает туда, где ты всегда был. В этой книге нет линейного сюжета. Каждая глава — это отдельная настройка восприятия. Ты можешь читать ее по порядку или открывать с любого места, возвращаться, останавливаться, читать медленно. Это не текст, который нужно понять. Это текст, с которым важно быть. Выход за мысль — это не отказ от мышления. Это возвращение на уровень глубже, где мысль перестает управлять, а становится инструментом. Где появляется ясность без напряжения. Свобода без борьбы. И радость не как эмоция, а как естественное состояние присутствия. Если эта книга откликнулась тебе, значит, ты уже на пути. Осталось лишь перестать искать ответы вовне и позволить вниманию вернуться туда, где все начинается.